В итоге мы имеем то, к чему мы стремились. Победитель. То, что мы знали заранее. Да, нет. Мы догадывались, как это будет. Но, но, но. Начнем. Да. Начнем. Да. Четвертое место в турнире э, в открытой категории занял Марк Настоящий. Медалью, ну четвертое достоинства. Да. без без диплома, правда, но зато спасибо Мед за игру, молодец. Третье место дипломом городского совета, дипломом виделу физкультуры и спорта городского совета за третье место э, награждается матанцев Евген. Медаль францовая за третье место. И кубок, почетный кубок фестиваля в центре Европы. И книжечка. Ну, Выберем, наверное, сам какую. Дадим право младшему. Ну, Не какую. Молодец. Да. Потому что Молодец. Так как мы играем в библиотеки, и вообще идеология читания книг нужна, и мы читаем. Поэтому у нас прибыли такие книжные. За второе место. Награждается Дмитро Литвинюк. Диплом. Сейчас, сошь, я, я. серебряная. Есть куда? -то. Серебряная, настоящей серии. Стоп. И кубок за второе место. Это кубок Центра Европы. И... Значит, за второе место я получил кубок, да? Чемпиону слабый больше за Первое место. Чемпиону. В абсолютной категории наш гость из Киева Антон Умасли. Большая золотая медаль. Самый, И большой кубок. самый большой кубок. Между прочим, в ручной работы подпись. Вот, ага. ага. Спасибо за игру. Ага. Мишка. Ага. Мишка. Ага. Спасибо. Супер. Давайте, наверное, сфотографируемся еще. И а для -а сайта победитель, да? -а -а. Победили... Давайте кому-то сюда говорим. Кому не флажка нашего украинского флага. А, вот, И я? на фоне поля. И ребята младшие чуть-чуть не ляточка, как будто ляточка. Я? Давайте, чтобы флаг был. А я сфотографирую. Поднимите. Я приглашу. Почему папа, я?